Здравствуйте! В прошлый раз мы говорили о развитии навыка говорения. Сегодня поговорим о том, как организовать разговорную практику с собеседником. Для чего мы изучаем язык? Чтобы общаться. Рано или поздно наступает момент начать это делать. Никто не сможет это сделать за нас. Давайте разберемся, в чем заключается основная сложность при общении. Что конкретно делать во время разговора с собеседником? И как превратить беседу в эффективный способ освоения языка? Начнем со сложностей, связанных с организацией разговорной практики. Мы уже говорили о постановке целей при изучении языка. И если в вашем случае это способность выразить собственные мысли, то без ежедневной тренировки не обойтись. Но одно дело осознать важность разговорной практики, и другое – организовать ее. Я провел немало разговорных сессий, изучая языки, и обнаружил несколько проблем. Темы для беседы заканчиваются, если их специально не планировать. Разговорная сессия превращается в урок грамматики. Не получается внедрять новые слова и конструкции. Непонятно, как работать над ошибками. И что делать для корректировки произношения. Если коротко, после беседы остается ощущение неудовлетворенности. Это очень похоже на болтовню. Разговор ради разговора. Прогресса не наблюдается. Ситуация изменилась, когда я разработал простой алгоритм, который позволяет уверенно входить в разговорную практику, а также превратить беседу в мощный инструмент самосовершенствования. Совершенствования своих коммуникативных навыков. Я предлагаю использовать эпизоды нашего подкаста для практики. Каждый из них – это не просто рассказ о букве русского алфавита, но и культурный феномен. Самое интересное общение возникает в связи с обсуждением или при сравнении с вашим национальным менталитетом. Изучение языка – это знакомство с культурой русскоязычных стран, а общение на эти темы – уникальный источник информации и способ самосовершенствования. Вот некоторые мысли о том, как построить разговорную сессию с помощью нашего курса. Итак, как использовать наш курс с собеседником? Проработав с эпизодом, вы можете быть уверены, что знакомы с его вокабуляром. Кроме того, вы уже проработали речевые конструкции с помощью практических техник. Время использовать этот материал. Сначала выберите языкового партнера, носителя языка. Объясните ему, что вы хотите просто общаться, используя ваш собственный метод. До начала занятия подготовьте небольшое эссе на тему, связанную с темой эпизода. Эпизода, который у вас в работе. Это могут быть ваши мысли на этот счет, сравнение с ситуацией у вас в стране, личный опыт. Рассказ должен быть небольшим, 100-200 слов. Написать его желательно на русском. До начала встречи попросите языкового партнера проверить ваш рассказ, исправить ошибки, выбрать более естественные выражения и конструкции. Начните урок с работы над произношением. Прочитайте исправленный текст вслух и попросите вашего партнера поправлять вас там, где это нужно. Либо можете делать shadowing. Собеседник читает текст, а вы повторяете. После этого начинаем импровизацию. Задайте собеседнику вопросы, связанные с темой вашего рассказа. Что он думает по этому поводу? Попросите поделиться личной историей. А теперь поменяйтесь ролями. На этот раз попросите вашего партнера задать вопросы по теме вам. Старайтесь отвечать, глядя в текст. Импровизируйте. Добавляйте детали. Эти шаги могут занять и несколько занятий. И у вас получится очень интересная беседа. Ведь это ваш собственный материал, ваши темы. Такая работа очень продуктивна. А теперь практическое задание. Во-первых, работайте только с практической частью эпизода. Во-вторых, в разделах «Вопрос-ответ» и «Обратный перевод» добейтесь уверенности при ответах. В-третьих,
При каждом прослушивании ставьте различные цели. Например, отвечать развернуто или максимально быстро. Фокусироваться на произношении, повторяя ваши варианты ответов. Или фокусироваться на использовании грамматики. И так далее. И на этом алгоритм работы с каждым эпизодом курса у нас выполнен. Теперь вы готовы к работе со следующим эпизодом курса. Ну, а в следующем видео мы поговорим о том, как превратить шаги, о которых мы говорили, в систему освоения русского языка.